Два односторонних моста. Мы с Доном Хуаном сидели за столом на его кухне. Было раннее утро. Мы только что вернулись с гор, где провели ночь после моего вспоминания об опыте с ягуаром. Вспоминание о моем расщепленном восприятии привело меня в состояние эйфории, чем, как обычно, воспользовался Дон Хуан, чтобы погрузить меня в более чувственные переживания, которые сейчас я был совершенно не способен воспринимать. Тем не менее, моя эйфория не исчезла. «Открытие возможности находиться в двух местах одновременно поражает наш ум», — сказал он. «Поскольку наш разум рационален, а рациональность — это наша саморефлексия, все, что находится за пределами саморефлексии, или привлекает, или пугает нас, в зависимости от того, какими людьми мы являемся». Он пристально посмотрел на меня и улыбнулся, как будто только что открыл во мне что-то новое для себя. Или это и пугает, и привлекает нас в равной степени, что, кажется, и происходит в случае с нами обоими. Я сказал ему, что дело не в том, что меня пугало или привлекало мое переживание, но в том, что я был поражен непостижимой возможностью раздвоенного восприятия. «Я не хочу сказать, что не верю в то, что был в двух местах одновременно», — сказал я. «Я не отрицаю свой опыт. И все же думаю, что я был настолько напуган этим, что мой разум отказался воспринимать это как факт. Мы с тобой люди такого типа, которые оказываются захваченными вещами, подобными этой, а затем забывают обо всем, что было», — заметил он и улыбнулся. «Мы с тобой очень похожи». Я сказал ему, что среди его учеников я был единственным, кто научился не принимать всерьез его заявление о равенстве между нами. Я отметил, что наблюдал за его действиями и слышал, как он каждому из учеников говорил самым искренним тоном: «Мы с тобой такие дураки, мы так похожи». И я снова и снова ужасался, когда видел, что они ему верят. «Ты не похож ни на кого из нас, Дон Хуан», — сказал я. «Ты зеркало, которое не отражает наших образов. Ты уже за пределами нашей досягаемости. То, что ты замечаешь, это результат борьбы длиной в жизнь. Тот, кого ты видишь, маг, который в конце концов научился следовать предначертаниям духа. Вот и все. Я множеством способов описывал тебе различные ступени, через которые проходит воин на своем пути к знанию», — продолжал он. С точки зрения своей связи с намерением, воин проходит через 4 ступени. Первое — это когда его связующее звено с намерением является ненадежным и ржавым. Вторая — это когда он преуспевает в его очищении. Третья — когда он учится манипулировать им. И, наконец, четвертое — когда он учится следовать предписаниям абстрактного. Дон Хуан настаивал, что его достижение не сделало его внутренне другим. Это только дало ему большие возможности. Так что он не был неискренним, когда говорил мне и другим ученикам, что мы похожи. «Я прекрасно понимаю, через что ты вынужден проходить сейчас», — продолжал он. «Когда я смеюсь над тобой, на самом деле я смеюсь над воспоминаниями о себе в твоем положении. Я слишком держался за мир повседневной жизни. Я держался за него зубами и ногтями. Все говорило о том, что я должен оставить его, но я не мог. И, подобно тебе, я безоговорочно доверял разуму, хотя не было никакого смысла поступать так. Я больше не являлся обычным человеком. Мои проблемы тогда — это твои проблемы сегодня. Инерция повседневного мира затягивала меня, и я продолжал действовать как обычный человек. Я отчаянно держался за свои непрочные рациональные структуры. Разве ты не делаешь то же самое?» «Я не держусь ни за какие структуры. Это они держат меня», — сказал я, заставив его рассмеяться. Я сказал, что прекрасно его понимаю, но дело не в этом, потому что я все равно не способен вести себя как маг, как бы ни пытался. Он объяснил, что мои неудобства в мире магов происходят от недостаточного знакомства с ним.
В этом мире я должен ко всему относиться по-новому, что бесконечно трудно, потому что он имеет мало общего с непрерывностью моей повседневной жизни. Он описал специфическую проблему магов как раздвоенность. Во-первых, невозможно восстановить разрушенную однажды непрерывность. Во-вторых, невозможно использовать непрерывность, продиктованную новым положением их точки сборки. Эта новая непрерывность всегда слишком туманна, слишком зыбка и не придает магам той уверенности, которая позволила бы им действовать так, как если бы они были в мире повседневной жизни. «И как маги решают эту проблему?» – спросил я. «Никто ничего не решает», – ответил он. «Дух или решает это за нас, или нет. Если да, то маг обнаруживает себя действующим в магическом мире, сам не зная как. Вот почему я всегда настаивал, что безупречность – это единственное, что идет в счет. Маг живет безупречной жизнью, и это, кажется, привлекает решение. Почему, никто не знает». Дон Хуан минуту помолчал. И потом, как если бы я попросил его вдруг, прокомментировал мысль, которая как раз пришла мне в голову. Я в этот момент подумал, что безупречность всегда ассоциировалась у меня с религиозной моралью. «Безупречность, как я уже говорил тебе много раз, это не мораль», — сказал он. «Она только напоминает мораль. Безупречность — это только наилучшее использование нашего уровня энергии. Естественно, это требует и бережливости, и благоразумия, и простоты, и моральной чистоты. Но прежде всего это подразумевает отсутствие саморефлексии. И хотя это напоминает выдержку из монастырского устава, но это не так. Маги говорят, что для того, чтобы управлять духом, а под этим они подразумевают управление движением точки сборки, необходима энергия. Единственная вещь, которая сберегает для нас энергию, это наша безупречность». Дон Хуан еще раз заметил, что вовсе не обязательно изучать магию, чтобы сдвигать точку сборки. Иногда вследствие драматических обстоятельств, таких как война, лишения, стрессы, усталость, горе, беспомощность, точка сборки человека подвергается глубоким сдвигам. Если бы человек, который находится в подобных обстоятельствах, был способен воспринять идеологию магов, сказал Дон Хуан, то он был бы способен без проблем довести до предела этот естественный сдвиг. И люди могли бы искать и находить необыкновенные вещи, а не делать то, что люди обычно делают в подобных обстоятельствах. Стремиться поскорее вернуться в обычное состояние. Когда движение точки сборки доведено до предела, продолжал он, как обычный человек, так и ученик магии становятся магами, потому что благодаря предельному усилению этого движения непрерывность разрушается так, что восстановить ее уже нельзя. «Как можно до предела усилить это движение?» – спросил я. «Благодаря устранению саморефлексии», – ответил он. Движение точки сборки или разрушение непрерывности не является реальной трудностью. Реальной трудностью является накопление энергии. Если у кого-то есть энергия, и если его точка сборки сдвинулась, он открывает для себя поистине непостижимые вещи. Дон Хуан объяснил, что все трудности для человека состоят в том, что интуитивно он осознает свои скрытые ресурсы, но не отваживается воспользоваться ими. Вот почему маги говорят, что человек находится в положении среднем между глупостью и невежеством. Он сказал, что люди сейчас, более чем когда бы то ни было, нуждаются в обучении новым идеям, которые касались бы их внутреннего мира, идеям магов, а не в социальных идеях, ставящих человека перед лицом неизвестного, перед лицом его личной смерти. Сейчас, более чем когда бы то ни было, мы нуждаемся в том, чтобы обучиться тайнам точки сборки. Затем, без всякого вступления или перехода, Дон Хуан начал рассказывать мне очередную магическую историю. Он сказал, что в течение целого года он был единственным молодым человеком в доме Нагваля Хулиана.
Он был полностью поглощен собой и не обратил внимания, что в начале следующего года его бенефактор привел 3 юношей и 4 молодых женщин, которые поселились в его доме. Насколько Дону Хуану было известно, эти 7 пребывали по одному в течение 2 или 3 месяцев и были просто слугами и не более того. Один из молодых людей был даже представлен к нему помощником. Дон Хуан был убежден, что Нагваль завлек их и льстил им, чтобы заставить их работать на него бесплатно. И он мог бы пожалеть их, если бы не их слепое доверие к Нагвалю Хулиану и не их болезненная привязанность ко всем и вся в доме. Ему казалось, что они были рождены рабами, и что ему нечего было им сказать. Хотя он и был вынужден поддерживать с ними хорошие отношения и давать им советы, но делал это не потому, что хотел, а потому что Нагваль требовал этого как части его работы. Когда они искали его советов, то его приводила в ужас острота и драматичность их жизненных сюжетов. Он втайне поздравил себя с лучшей участью, чем у них. Он искренне считал, что был более ловким, чем все они вместе взятые. Он гордился тем, что, в отличие от них, он мог насквозь видеть маневры Нагваля, хотя и не претендовал на то, чтобы понимать их. И он смеялся над их неуклюжими попытками быть полезными. Он считал их раболепными и говорил им в лицо, что их безжалостно эксплуатирует профессиональный тиран. Но больше всего его бесило, что 4 молодые женщины до такой степени находились под влиянием Нагваля Хулиана, что готовы были делать все, чтобы понравиться ему. Дон Хуан находил утешение в работе или часами напролет читал книги, которые были в доме Нагваля. Чтение стало его страстью. Когда он читал, все знали, что его нельзя беспокоить никому, кроме Нагваля, который явно получал удовольствие, донимая его. Он всегда хотел, чтобы Дон Хуан подружился с молодыми людьми и женщинами. Он постоянно говорил, что все они, включая Дона Хуана, были его учениками магии. Дон Хуан был убежден, что Нагваль Хулиан ничего не знает о магии, и посмеивался над ним, слушая его без всякой веры. Нагваля Хулиана не волновало неверие Дона Хуана. Он просто действовал так, как если бы Дон Хуан верил ему, и собирал всех учеников вместе, чтобы давать им инструкции. Периодически он брал их с собой на продолжавшиеся всю ночь экскурсии в близлежащие горы. В большинстве случаев он оставлял их одних странствовать в этих суровых горах с Доном Хуаном во главе. Логическим обоснованием таких путешествий служило то, что в уединении, в дикой местности, они смогут найти дух. Но этого никогда не случалось. По крайней мере, до Дона Хуана это совершенно не доходило. Однако Нагваль Хулиан так упорно настаивал на важности духа, что Дон Хуан загорелся желанием узнать, что же это такое. Во время одной из таких ночных экскурсий Нагваль Хулиан потребовал, чтобы Дон Хуан искал дух, даже если он и не понимает, что это такое. Конечно же, он подразумевал единственную вещь, которую только и может иметь в виду Нагваль. «Движение точки сборки», — сказал Дон Хуан. Но он выразил это в такой форме, которая, как он полагал, будет иметь для меня смысл — искать дух. Я подумал, что он говорит чепуху. К тому времени у меня уже сформировались свои собственные взгляды и убеждения. И я был уверен, что дух является тем, что известно как характер, воля, мужество, решительность. И я считал, что мне ничего не нужно искать. Все это у меня уже было. Нагваль Хулиан настаивал, что дух невыразим, что его невозможно чувствовать, а тем более говорить о нем. Можно только выразить его с помощью признания его существования, говорил он. Моя реакция была такой же, как твоя. Никто не может выразить то, чего не существует. Дон Хуан сказал мне, что он был так рассержен на Нагваля Хулиана, что Нагваль, в конце концов, пообещал ему в присутствии всех домочадцев, что он одним махом намерен не только продемонстрировать ему то, что дух существует, но и то, как идентифицировать его.
Он пообещал также устроить большую вечеринку и даже пригласить соседей, чтобы отпраздновать урок Дона Хуана. Дон Хуан напомнил, что в те дни, еще до Мексиканской революции, Нагваль и 7 женщин его группы вели себя как богатые владельцы большой гасиенды. Это ни у кого не вызывало сомнений, особенно относительно Нагваля Хулиана, богатого и щедрого землевладельца, который отказался от церковной карьеры, чтобы заботиться о 7 своих незамужних сестрах. Однажды в дождливый сезон Нагваль Хулиан заметил, что как только дождь прекратится, он устроит вечеринку, которую обещал Дону Хуану. И в воскресенье вечером он взял своих домочадцев на берег реки, которая сильно разлилась после долгих ливней. Нагваль Хулиан ехал верхом на лошади, в то время как Дон Хуан почтительно следовал сзади, что было принято у них на тот случай, если бы они встретили кого-нибудь из соседей. Насколько знали соседи, Дон Хуан был личным слугой помещика. Нагваль выбрал для пикника место на высокой площадке над рекой. Женщины приготовили еду и питье. Нагваль даже пригласил группу музыкантов из города. Это была большая вечеринка, в которой принимали участие рабочие из гасиенды, соседи и даже случайные прохожие, которые слонялись вокруг, привлеченные весельем. Каждый ел и пил в волю. Нагваль танцевал со всеми женщинами, пел, читал стихи. Он рассказывал анекдоты и с помощью кое-кого из женщин инсценировал эти шутки, чем привел всех в полный восторг. Выбрав подходящий момент, Нагваль Хулиан спросил, не желает ли кто-нибудь, особенно ученики, принять участие в уроке Дона Хуана. Но все отказались, они хорошо знали жесткую тактику Нагваля. Тогда он спросил Дона Хуана, уверен ли тот, что по-прежнему хочет узнать, что такое дух. Дон Хуан не мог сказать «нет». Он просто не мог повернуть обратно. Он ответил, что готов, как всегда. Нагваль подвел его к краю бушующей реки и поставил на колени. Затем он начал читать длинное заклинание, в котором взывал к силе ветра и гор и просил силу реки помочь Дону Хуану. Его многозначительное заклинание было выражено так непочтительно, что все засмеялись. Когда он закончил, он попросил Дона Хуана встать перед ним с закрытыми глазами. Потом он взял ученика на руки, как ребенка, и швырнул его в бушующий поток, закричав «Не ненавидьте реку, ради Бога!». А рассказ об этом инциденте вызвал у Дона Хуана приступ хохота. Возможно, в других обстоятельствах я тоже нашел бы это забавным. Однако сейчас эта история ужаснула меня. «Ты бы видел лица этих людей», — продолжал Дон Хуан. «Я мельком отметил их испуг, когда летел по воздуху в реку. Никто не мог предвидеть, что этот дьявольский Нагваль способен сотворить такое». Дон Хуан подумал, что пришел конец его жизни. Он почти не умел плавать и, погружаясь на дно реки, поносил себя, на чем свет стоит, за то, что позволил всему этому случиться. Он был до такой степени зол, что даже не успел испугаться. Он смог только подумать, что не намерен погибать в этой ужасной реке от рук этого ужасного человека. Его ноги коснулись дна, и это привело его в чувство. Река была неглубокой, но разлившаяся вода сильно расширила ее. Течение было сильным и тащило его, пока он барахтался по собачьи, пытаясь не позволить бурлящей воде захлестнуть его. Течением его отнесло на значительное расстояние. И пока его несло, и он пытался сделать все, чтобы не погибнуть, он вошел в странное состояние ума. Он понял свою ошибку. Он был очень раздражительным человеком, и постоянно сдерживаемое раздражение делало его злобным и агрессивным по отношению ко всем окружающим. Но он не мог ненавидеть реку, или драться с нею, или быть нетерпеливым с ней, или мучить ее, как это он делал с каждым в своей жизни. Все, что он мог сделать с рекой, это следовать ее течению. Дон Хуан утверждал, что простое понимание и вынужденное согласие с этим, так сказать, склонили чашу весов, и он испытал свободное движение точки сборки. Внезапно, совершенно не понимая, что происходит,
Дон Хуан, вместо того, чтобы барахтаться в бурлящей воде, ощутил себя бегущим вдоль берега. Он бежал так стремительно, что не было времени думать. Страшная сила увлекла его, и он мчался сквозь кусты и поваленные деревья, как если бы их здесь не было. Довольно долго он бежал в этом отчаянном темпе, пока, наконец, не отважился бросить взгляд на красноватую пенящуюся воду. И он увидел там самого себя, которого грубо швыряло течением. Ничто в его опыте не подготовило его для восприятия такого момента. Он знал тогда, не прибегая к мыслительному процессу, что был в двух местах одновременно. И в одном из них, в стремнении реки, он был беспомощен. Всю свою энергию он направил на то, чтобы попытаться спасти себя. Ни о чем не раздумывая, он стал вытаскивать самого себя из реки. Это потребовало от него всех сил, каждый дюйм давался с трудом. У него было такое чувство, что он вытаскивает бревно. Он двигался так медленно, что, казалось, прошла вечность, прежде чем он преодолел несколько метров. Напряжение оказалось для него чрезмерным. И внезапно он больше не бежал. Он падал в глубокий колодец. Очутившись в воде, он вскрикнул от холода. И вот он снова был в реке, и его снова несло по течению. Он до того перепугался, обнаружив себя вновь в бушующей реке, что изо всех сил пожелал очутиться целым и невредимым на берегу, и немедленно оказался там, несясь с головокружительной скоростью параллельно реке, но в некотором отдалении от нее. На бегу он смотрел на бурлящую воду и видел там себя, барахтающегося изо всех сил, чтобы удержаться на поверхности. Он хотел закричать, приказать самому себе плыть под углом, забирая к берегу, но у него не было голоса. Его сострадание к той части себя было всепоглощающим. И это послужило как бы мостом между двумя Хуанами Матусами. Он тут же вернулся в воду и поплыл под углом по направлению к берегу. Невероятного ощущения раздвоенности между двумя местами оказалось достаточно, чтобы полностью избавиться от страха. Он больше не заботился о своей судьбе. Он свободно выбирал между плаванием в реке и бегом по берегу. Но в любом случае он последовательно двигался влево, либо стремился прочь от реки, либо греб к берегу. Он выбрался на левый берег реки, милях в 5 ниже по течению. Ему пришлось ждать здесь, скрываясь в кустах, больше недели. Он ждал, пока спадет вода, чтобы перейти реку вброд, и еще ждал, пока снова придет в себя после пережитого потрясения. Дон Хуан сказал, что с ним произошло следующее. Сильная эмоция страха перед гибелью привела к сдвигу точки сборки, непосредственно вместо безмолвного знания. Поскольку он в свое время не обращал ни малейшего внимания на слова Нагваля Хулиана о точке сборки, он совершенно не понимал, что с ним происходит. Его пугала мысль, что он, возможно, больше никогда не станет нормальным человеком. Но когда он исследовал свое двойное восприятие, то обнаружил его практическую сторону и нашел, что она ему нравится. Он был двойным в течение нескольких дней. Он мог быть тем или иным по своему выбору, или же он мог быть обоими одновременно. Когда он был обоими, вещи становились неопределенными, и ни одна ипостась не была способна действовать, так что этот вариант он отверг. Но возможность быть тем или иным открывала перед ним непостижимые возможности. Пока он восстанавливал силы в кустах, он установил, что одна из его ипостасей была более гибкой, чем другая, и могла преодолевать расстояние в мгновение ока и находить пищу или лучшее убежище. И вот однажды это существо вернулось в дом Нагваля Хулиана, чтобы посмотреть, оплакивают ли его там. Он услышал, как молодые люди печалятся о нем, и это было для него приятным сюрпризом. Он стал жадно наблюдать за ними, поскольку ему страшно нравилось убеждаться, что они думают о нем. Но тут Нагваль Хулиан обнаружил его и положил всему этому конец. Впервые он по-настоящему испугался Нагваля. Дон Хуан услышал, что Нагваль приказывает ему прекратить это безобразие. Он появился внезапно, как черный
колоколообразный предмет огромной массы и силы. Он схватил Дона Хуана. Дон Хуан не знал, каким образом Нагваль схватил его, однако это причинило ему боль в каком-то более глубоком смысле, чем физическая. Это была острая нервная боль, которую он ощутил в животе и в районе солнечного сплетения. «Я тут же вновь оказался на берегу реки», — сказал Дон Хуан, смеясь. «Я поднялся, перешел вброд недавно обмелевшую реку и направился домой». Помедлив, он спросил меня, что я думаю об этой истории. И я ответил, что она ужаснула меня. «Ведь ты мог бы погибнуть в этой реке», — сказал я, чуть не крича. «Что за отвратительную шутку с тобой сыграли? Этот Нагваль Хулиан должно быть просто безумец». «Подожди минутку», — запротестовал Дон Хуан. Нагваль Хулиан был коварным, но отнюдь не безумным. И он делал то, что должен был делать Нагваль и учитель. Это верно, что я мог погибнуть. Но все мы должны быть готовы к такому повороту событий. Тебя самого мог растерзать ягуар, или ты мог бы умереть от любой из тех вещей, которые я с тобой проделывал. Нагваль Хулиан был властным и уверенным, и прямо брался за дело. С ним не было никакого хождения вокруг да около, никаких лишних слов. Я настаивал, что все это, может быть, и было ценным как урок, но мне методы Нагваля Хулиана по-прежнему кажутся странными и чрезмерными. Я уверял Дона Хуана, что все, что я слышал о Нагвале Хулиане, до такой степени возмутительно, что у меня сложилось о нем самое негативное представление. «Я думаю, ты боишься, что на днях я собираюсь бросить тебя в реку или заставить носить женское платье», — сказал он и рассмеялся. «Вот почему ты не одобряешь методы Нагваля Хулиана». Я признался, что он прав. И он, смеясь, заверил меня, что у него нет намерения подражать методам Нагваля Хулиана, потому что у него они не сработают. Он, по его словам, является таким же безжалостным, но не столь практичным, как Нагваль Хулиан. В то время, продолжал Дон Хуан, я не мог оценить его искусство. И, конечно же, мне совсем не нравилось то, что он делал со мной. Но теперь, всякий раз, когда я думаю об этом, я восхищаюсь им все больше. Каким великолепным и прямым путем он поместил меня в положение безмолвного знания. Дон Хуан сказал, что чудовищность его переживания заставила его совершенно забыть о монстре. Он без сопровождения дошел до дверей дома Нагваля Хулиана, но затем передумал и отправился к Нагвалю Илиасу в поисках утешения и совета. И Нагваль Илиас объяснил ему глубокую подоплеку действий Нагваля Хулиана. Нагваль Илиас с трудом сдерживал возбуждение, когда услышал историю Дона Хуана. Он горячо объяснил Дону Хуану, что его бенефактор был великолепным сталкером, действующим практически. Его бесконечные поиски всегда были направлены на прагматические цели и решения. Его поведение в тот день на реке было шедевром сталкинга. Он манипулировал всеми и всех поразил. Казалось, даже сама река была под его контролем. Нагваль Илиас решительно настаивал, что в то время как Дона Хуана несло по течению, и он боролся за свою жизнь, река помогла ему понять, что такое дух. И благодаря этому Дон Хуан получил возможность войти прямо в безмолвное знание. Дон Хуан сказал, что поскольку он был еще не оперившимся юнцом, он слушал Нагваля Илиаса, не понимая ни слова, но он был искренне восхищен и впечатлен глубиной Нагваля. Во-первых, Нагваль Илиас объяснил Дону Хуану, что для сталкеров чрезвычайно важны звучание и смысл слов. Слова используются ими как ключ ко всему, что скрыто. Поэтому сталкеры нуждаются в том, чтобы сформулировать цель, прежде чем пытаться достичь ее. Они сначала никогда не раскрывают свою истинную цель. Им необходима пелена из слов, чтобы тщательно скрыть главный удар. Нагваль Илиас назвал это действие пробуждением намерения. Он объяснил Дону Хуану, что Нагваль Хулиан пробудил намерение, эмоционально заявив перед лицом всех своих домочадцев,
будто собирается сходу показать Дону Хуану, что такое дух и как его определить. Это было совершенно бессмысленно, потому что Нагваль Хулиан знал, что нет способа идентифицировать дух. В действительности же он пытался сделать следующее – поместить Дона Хуана вместо безмолвного знания. Сделав это заявление, скрывавшее его истинную цель, Нагваль Хулиан собрал так много людей, как только мог, делая их таким образом своими сознательными и бессознательными помощниками. Все они знали о провозглашенной им цели, но никто из них не знал, что у него на уме на самом деле. Нагваль Илиас надеялся, что его объяснение сможет вытряхнуть Дона Хуана из его невозможного состояния полной недисциплинированности и безразличия. Но в этом он сильно заблуждался. И все же Нагваль терпеливо объяснил ему, что в то время как он боролся с течением, он достиг третьей точки. Старый Нагваль объяснил, что положение безмолвного знания называется третьей точкой, поскольку для того, чтобы достичь его, нужно пройти вторую точку – место безжалости. Он сказал, что точка сборки Дона Хуана приобрела достаточную подвижность, чтобы он смог стать двойным, и это позволило ему пребывать вместе разума и вместе безмолвного знания или альтернативно, или одновременно. Нагваль сказал Дону Хуану, что это было потрясающее достижение. Он даже поотечески обнял Дона Хуана и не переставал говорить о том, как Дон Хуан, вопреки тому, что он ничего не знал, или, может быть, именно потому, что он ничего не знал, смог переводить всю свою энергию из одного места в другое. Для Нагваля это означало, что точка сборки Дона Хуана обладала максимально благоприятной естественной подвижностью. Он сказал Дону Хуану, что каждое человеческое существо обладает способностью к такой подвижности. Большинство из нас, однако, утрачивает ее, так как мы никогда ее не используем, за редким исключением, например, в борьбе за спасение собственной жизни. Дон Хуан слушал, завороженный звуками голоса старого Нагваля. Когда он был внимателен, он мог уследить за всем, что говорил этот человек, чего никогда не наблюдалось при его общении с Нагвалем Хулианом. Старый Нагваль продолжал объяснять, что человечество в целом находится в первой точке разума, но что не у каждого человеческого существа точка сборки находится точно в положении разума. Те, кто пребывает точно в этом месте, являются истинными лидерами человечества, хотя во все времена многие из этих гениев развития разума оставались человечеству неизвестными. Нагваль сказал, что было другое время, когда человечество находилось в третьей точке, которая тогда, конечно, еще была первой точкой, но потом человечество перешло в место разума. Когда безмолвное знание было первой точкой, преобладало такое же положение вещей. Точка сборки не каждого человеческого существа была непосредственно в этой позиции. Вот почему истинные лидеры человечества всегда были теми редчайшими человеческими существами, чьим точкам сборки случалось находиться в точном положении либо разума, либо безмолвного знания. Остальное человечество, сказал Дону Хуану старый Нагваль, было только публикой, аудиторией. В наши дни они являются поклонниками разума. В прошлом они были поклонниками безмолвного знания. Они были теми, кто восхищался и слагал оды героям в любом из положений. Нагваль настаивал, что человечество провело большую часть своей истории в положении безмолвного знания, и что этим объясняется наше великое и страстное желание достичь его вновь. Дон Хуан спросил старого Нагваля, что именно делал с ним Нагваль Хулиан. Его вопрос прозвучал более зрело и более разумно, чем он имел в виду на самом деле. Нагваль Илиас
ответил ему в терминах, в то время для Дона Хуана абсолютно непонятных. Он сказал, что Нагваль Хулиан подготавливал Дона Хуана, переманивая его точку сборки в положение разума, так как он мог быть скорее мыслителем, чем частью неразумной и эмоционально переменчивой публики, которая любит упорядоченные создания разума. В то же время Нагваль готовил Дона Хуана к тому, чтобы он мог стать истинным абстрактным магом, вместо того, чтобы быть только частицей тупой и невежественной аудитории, поклонников неизвестного. Нагваль Илиас заверил Дона Хуана, что только те человеческие существа, которые являются образцами разума, могут легко сдвигать свою точку сборки и быть образцами безмолвного знания. Он сказал, что только те, кто пребывает точно в одном из этих положений, могут ясно видеть другое, и что именно таким и был путь, приведший к эпохе разума. И положение разума было ясно видно именно из положения безмолвного знания. Старый Нагваль сказал Дону Хуану, что односторонний мост от безмолвного знания к разуму называется озабоченностью. Это озабоченность, которую истинные люди безмолвного знания ощущали относительно источника всего, что они знали. А второй односторонний мост от разума к безмолвному знанию называется чистым пониманием. Это понимание, которое говорит человеку разума, что разум — лишь один единственный островок в бесконечном архипелаге. Нагваль добавил, что человеческое существо, в распоряжении которого находятся оба эти моста, является магом, имеющим прямой контакт с духом, жизненной силой, которая делает возможными оба положения. Он указал Дону Хуану, что все, что Нагваль Хулиан сделал в тот день на реке, было настоящим шоу, но не для человеческой аудитории, а для духа, силы, которая за ним наблюдала. Он непринужденно скакал, резвился и развлекал всех, особенно силу, к которой он и обращался. Дон Хуан сказал, что Нагваль Илиас заверил его, что дух прислушивается только тогда, когда тот, кто к нему обращается, говорит жестами. Эти жесты не означают знаки или телодвижения. Это действие истинной непринужденности, действие величественности юмора. В качестве жестов духа маги проявляют все лучшее в себе и молча предлагают это абстрактному.